Новое время, новая музыка, поэзия и литература с новыми талантами на новой волне музыкально-литературного радио «Страна талантов». Мы ждем вас всегда. Страна талантов. А сейчас я хочу напомнить вам, как это было, потому что мы еще не теряем надежды, что Владимир Николаевич станет в строй наших дорогих ведущих, коллег, с которыми он работал на радио «Океан Плюс». И сейчас я вам хочу включить фрагмент эфира Владимира Волокушина, который был посвящен нашим дорогим женщинам в преддверии 8 марта. Приди ко мне, согрей меня, я так устал от дней скитальных, я жду тепла, как от огня, от твоих рук, как сон хрустальный, они согреют меня теплом и позовут в наш милый дом, в котором мы с тобой вдвоем в нем уснем. Мы так устали от потерь, скорей войди и хлопни дверь. Будь сном, если мы, как трудно в это верить, как трудно жить и верить в то, что где-то там ты все же нужен. Мой дом пустой, в нем нет тебя, а за окном лишь снег и стужа. Скорей войди в наш милый дом, давай оставим на потом все наши горести, обиды и сомнения. Мы так устали от потерь, скорей войди и хлопни дверь. Вот снова вместе мы, как трудно в это верить. За далью дней ты вновь одна встречаешь вечер, но дни пройдут, родная, верь, и мы зажжем с тобою свечи. Они согреют нас теплом
назовут наш милый дом, в котором мы с тобой вдвоем и днем уснем. Мы так устали от потерь, скорей войди и хлопни дверь. Вот снова вместе мы, как трудно в это верить. Скорей войди в наш милый дом, давай оставим на потом все наши горести, обиды и сомнения. Мы так устали от потерь, скорей войди и хлопни дверь. Вот снова вместе мы, как трудно в это верить. Ну что ж, добрый вечер, дорогие друзья, добрый вечер. Рад вас всех вновь видеть здесь. Рад вас слышать где-то там далеко. Спасибо большое, что пришли на мою программу. Так случилось, что в прошлый раз программа у меня была последний день зимы. А сегодня предпраздничная программа. Завтра 8 марта, женский день, международный. Да, многие говорят, и жаль, что этот день только один раз в году. Еще раз приветствую вас, дорогие мои друзья. Сегодня 7 марта. Все, наверное, готовятся. Завтра будет праздник. Мужчины покупают цветы, подарки нашим дорогим женщинам. Приветствую, князь Владимир, привет. Хороший. Привет. Пантерна дальнобоя. Спасибо, что приходишь каждый раз на мою программу. Привет. Конечно, Есения. Есения создала замечательное радио. Заходите, тоже там интересно. Есения, не смотри ни на что там. Вот все замечательно. Я прихожу по циферке, так что иногда захожу и смотрю и слушаю вас. Все замечательно. Спасибо, что приходишь на мои программы. Галина, наша пчелочка. Привет. Светлана Полгалова, наша поэтесса. Привет. Старпом. Привет. Вероника. Привет. Галина. Привет, большой привет. Конечно, тоже постоянная слушательница, постоянно ко мне приходит на программы. Огромный привет. Евгения, тоже постоянная слушательница и приходит ко мне на программу. Большое спасибо. Привет. Женька, привет. Людмила Сылрова, это мой соавтор, с которым написали очень много замечательных песен. Спасибо большое. Шаманище, привет. Рад видеть тебя здесь. Усер 001, конечно, привет. И Михаил Сыров, мой тоже соавтор. Тоже немало песен написали. Привет. Ну что ж, 7 марта, предпраздничный день. Для женщины очень важно внимание, поэтому мужчины всегда стараются, как могут, его показать, особенно в праздник женский, 8 марта. С прекрасным праздником весны. Мы вас сердечно поздравляем. Здоровья, счастья и любви от всей души мы вам желаем. И солнце пусть вам ярко светит, и птички радостно поют. Пусть в вашем доме воцарятся веселье, мир, тепло, уют. Когда вокруг звенит капель и раздается птичек пение, почувствуйте весны приход, примите наши поздравления. Я, конечно же, говорю не только от себя, и от всех мужчин. Я надеюсь, что много хороших, ласковых слов будет в этот день сказано нашим замечательным, дорогим девушкам, женщинам. Ну, песни для вас будут звучать, конечно, разные, но я предпочитаю песни именно душевные. Современные, они везде крутятся. Я сделал подборку именно песен тех, на которых мы росли. Песни, которые, я считаю, что которые надо слушать, и которые спеты от всей души. И
Первая будет песня, она так называется «Сирень». Ну так вот, друзья мои, вспомнили, как начинал свои эфиры Владимир Волокушин. Его голос теплый, мягкий, обволакивающий, всегда душевный и радушный. А сейчас моя программа посвящена именно дню рождения Владимира Николаевича Волокушина. И я хочу его поздравить в очередной раз от всех присутствующих в чате. С днем рождения! Человек настоящего волшебства и чудесного таланта. Желаю, чтобы деятельность музыканта приводила тебя к еще большему почету и к наградам. Чтобы в жизни у тебя всегда был стимул и стремление к мечтам, чтобы на твоем пути встречались только добрые люди, которые непременно оставят частичку радости у тебя в сердце и в душе. И я считаю, что слушатели на нашем радио могут тебе это дать обязательно, положительные эмоции. А когда-то в подарок для Владимира Николаевича я написала стихотворение, посвященное музыканту. Я снова выхожу на сцену. Я снова выхожу на сцену, волнуясь, словно в первый раз. Ищу поддержки ваших глаз и в настроении перемену. О, публика, любимая моя, петь для тебя судьбы веленья. В ответ мне даришь вдохновенье, мой зритель, слушатель, судья. Thank you за творческие муки, возможность проявить талант. Артист я, человек и музыкант, душой и сердцем я рождаю звуки. Музыка, музыка, ты жизнь моя, моя судьба. Музыка, музыка, и я твой раб, я твой слуга. Затем на эти стихи родилась песня, которая тоже вошла в репертуар Владимира Николаевича. А сегодня, друзья мои, я хочу, чтобы у вас тоже было замечательное настроение, которое дарит вам Владимир. Дарите женщине цветы на стихи Надежды Савельевой. Владимир Волокушин. Лучшей половине человечества. Женщине любовь, с букетом роз дарите смело, чтобы душа от счастья пела, чтобы кипела в венах кровь. Дарите женщине цветы не только в день 8 марта, ее судьба начало старта, а вместе с ней и я, и ты. Дарите женщине цветы. Дарите нежность и венец с лучами каждого рассвета, чтобы она была согрета дыханием любящих сердец. Дарите женщине мечту, чтоб обрела для счастья крылья, и вам удастся без усилий познать земную красоту. Дарите женщине мечту.
Дарите женщине любовь, с букетом роз дарите смело, чтобы душа от счастья пела, чтобы кипела в венах кровь, чтобы душа от счастья пела, чтобы кипела в венах кровь. Дарите женщине любовь, дарите женщине любовь, дарите женщине любовь. А нам в эфир поступил звоночек, друзья мои, от Натальи Егеревой. Наталья, ты в эфире. Добрый вечер, дорогие друзья. Уважаемый Владимир, я присоединяюсь ко всем поздравлениям и хочу тоже вас поздравить. Сегодня мне хочется пожелать вам силы духа, бодрости, оптимизма, крепчайшего здоровья, безоблачных будней, больше моментов счастья, всегда приподнятого настроения. Пусть все ладится у вас дома и в делах. Пусть вам всегда сопутствует удача, ярких, интересных путешествий, финансовой стабильности и благополучия. И спасибо вам огромное за ваше творчество, за ваше исполнение, за вашу музыку. Всего доброго. Спасибо, Людочка. Спасибо большое, Наталья. Вот, ну, все бы были такими смелыми и поздравляли Владимира не только в чате, друзья, но и голосом. А я тоже хочу прочесть стихотворение, хоть это было написано уже в 17-м году, но все-таки на день рождения Владимира. Перо бежит за мыслью вслед по полю белому бумаги. Достанет ли ему отваги в душе твоей оставить след? Сегодня день рождения твой, твой персональный важный праздник. Однажды в год собою дразнит, заменит радость суетой. Конечно, мамочка горда, что подарила всему свету и музыканта, и поэта, которым правит доброта. Здоровья, счастья тебе, друзья, знакомые желают, кто ценит, любит, уважает и просто рядом по судьбе. Порхают стайки теплых слов, летят посылки, поздравления, и, разомлев от угощения, судачат гости за столом. Возможно, больше всех хочу я для тебя земного счастья и своего в тебе участия, об остальном же умолчу. Пиши, твори и созидай, рождай на свет мелодии звуки. Пусть эти сладостные муки меня уносят в дивный край. И в завершении, друзья, нашего поздравительного эфира я включу песню, конечно же, Владимира Волокушина на стихи Людмилы Сыровой «Российское лето». Теплая, позитивная песня. Пусть она согревает ваши сердца и дарит надежду на замечательную весну, на теплое, мирное лето. А тебе, Владимир Николаевич, здоровья, здоровья и здоровья на долгие годы, чтобы ты нас радовал своим творчеством и просто дарил очищение сердцам и душам людей. За
всюду видны как капельки неба, цветы, васильки. Приветливый август, он всем подает фрукты, орехи и сотовый мед, и ночью прохладной звезду на ладонь, и чтоб не угасла в нас вера в любовь. Нет в мире богаче, щедрее букета, чем наше российское скромное лето. Поближе, скорее его рассмотрите, всех прелестей лета вы не упустите. А я буду ждать вас, друзья, на каждом своем эфире. И во вторник на посиделках у Людмилы, и изредка на чаек, на вечер у камина. До свидания. С вами была Людмила Сырова.